Почему перевозчики на международных рейсах делают скидки для детей? То есть получается ребенок тоже занимает место столько, сколько и взрослый, но всегда для детей есть скидки практически на всех рейсах. Ну, на больших автобусах, на всех, можно сказать. Ну, во-первых, почему они так делают? Это, скажем так, скидка за оптовое количество, потому что ребенок не едет сам, и обычно едут двое-трое детей, плюс с ними один-двое взрослых. То есть, если посмотреть по статистике, если едет ребенок, то обычно это в заказе 4 билета, от 3 до 5. Соответственно, перевозчик так привлекает к себе клиентов, потому как взрослый же принимает решение, он смотрит, где лучше цена, и то есть это как бы такая скидка за количество оптовое. Второй момент, почему они так делают, это такая скрытая э, дотация, скрытая поддержка э, рождаемости в Украине. То есть э, они датируют население, да, для того, чтобы легче было тебе ну, нести эту ношу, содержать детей. Они получается часть затрат на перевозку, на транспортировку берут на себя. Получается за их счет скидка. Не за счет государства. Ну и третье, это как бы, они действуют по библейскому закону, по кармическому, да, поступать с другими так, как ты хочешь, чтобы поступали с тобой. То есть, если перевозчик хочет, чтобы с его детьми было все хорошо, чтобы он находил там, хорошие детские школы, детских докторов хороших. По разумной цене, соответственно, он тоже должен что-то делать хорошее для чужих детей. Вот из этих соображений автобусные билеты на сайте Рубикон.